знать-то? Появился, значит, в зоне черный сталкер. В лагерь ночью полагался приходить, и там сует руку в палатку и говорит: «Пойди, а если не дашь его снять или наружу полезть, приходи». А раз мужик был, решил покупить. Вылез тихо из палатки, надел кожаную перчатку и полез в соседнюю палатку. Полез, значит, и попрошайничает жалобно. А тут из палатки на встречу ему высовывается рука и закон его. И такой щиплый голосок отзывается тихонько: «А тебе, моя водичка, зачем нужна?» Пришел, значит, сталкер к доктору. Доктор осмотрел его и говорит: «Вот это от усталости, это от нервного напряжения, а это от депрессии». «Спасибо, доктор, спасибо. А у вас, кроме водки, ничего нет?» «Блин, так не смешно же!» Субтитры сделал DimaTorzok.
сталкер к своему джипу. Тут раз, рядом контролер. Сталкер ему. Пошел вон отсюда покатал. Контролер обиделся. Ты сбурил, что ли? Ну, угнать, скажем, не угонит, а вот нацарапать какую-то покатеньку не останет. Как грустно все выходит. Живи еще. Ну и отлично. Что, дружище, как оно?
накоплю я на свой домик, чтобы у речки. Делишки.
послушайте, мужики. Проходи. Проходи. Что-то починить требуется.
Найдешь какие детали для... Грейда, подтаскивай, помозгуем. Извини, если не сильно помог. Как она? Ну что, дружище, как она? Thank you.
Вот! Сталкер, нужна твоя помощь. Принеси мне ящик водки. И поскорей, пожалуйста. Иначе я умру. Знать, кто я такой, тебе еще пока рано. Поэтому водку положи в рюкзак, который спрятан в старом Запорожце. Справа от дороги по пути в бар. Если ты это сделаешь, я тебя щедро отблагодарю. Что это было? Это он со мной говорил? Жуть какая-то. Лучше, наверное, выполнить эту просьбу, но ее нафиг.
Спасибо, мужик. Выручил ты меня. Возможно, мы еще свидимся с тобой, и я тебе помогу. Ну а пока запоминай наводку на один тайничок. Я о нем в голове одного сталкера узнал. Если идти прямо в бар, то увидишь сухое дерево справа от дороги. Под его корнями найдешь рюкзак с хабаром. Ну все, бывай. И да, чуть не забыл. Если встретишь маленького контролера на болотах, не откажи ему в помощи. Фу, да лучше бы тебя и не знать. Еще и дружка своего сосватал. Я вам что, спасатель Малибу? Контролеров из запоя вытаскивать должен. Вот расскажи кому, да никто же не поверит, за идиота примут. Блин, похоже, мне пора самому выпить. В животе урчит, надо закинуть что-нибудь.